Привіт, ектор. вітаю! Допомога потрібна. Ой, потрібно, так. Да. В мене є така дуже тендітна робота. Ага. що ви робите? Стоїть отак Ектор. стоїть Володимир. Я стою між ними. Ділаю якусь. Це... Е... Один із там найкращих шефів країни. да, Типу. В нього є свій ресторан, в нього все чітко. А ми тут такі, знаєш, ще е, до того всього не, не привчились. Кейк мав бути з розовими квітами. Бісквітний, Ектор. Ага. Бісквітний. Ектор. <світний> Бісквітний. Я попросив. Робити отак. А, а... Різати цибулю. Вибачте ектор. Я чув, що ви дуже суворий шеф, але щоб настільки. Ектор, не хвилюйтесь, в мене все добре. Ну, правильно. Хай розстраюється, хай трохи включаємо з'ї. Мене виженуть сьогодні. Іра, може, десь потірялась, там, знаєш, ніколи не працювала з такими людьми, знаєш, до... десь ступор, мабуть, зловила. Це пуля. Зробила я мелкий кубик, порізалась. Я перший раз порізалась на кухні. Взагалі. Що це таке? Чисто <рісту> роблю. Що за грудочки? Що, Звідки? Ви що, бісквіт ніколи не робили? Заново. Таке не робила. Виново. Все, вово. Я тікаю, поки і мені не дісталось на горіхи. Да. Ну, і я відчуваю прям таке облако напруги, котра нависає над нашою командою. Я дивилася, як працюють сині. ну, В них там був в очах повний Реально. Вони тупо боялись Володимира. Він на них так кричав, він так гиркав, він так щось там по столі грямав. Скільки сказав, що має бути фаршу? 800 громав? Ні. Воно тепле. Тепле. Холодне, як твої руки. Арепа це... это uh -huh. вообще в з кукурузким розміром. Просто я сделала типа в видеокуска маленька, то есть. А я сделала вообще в Венесуелі в Латинському Америці спеціальні кукурузные муки. Uh -huh. Поскольку у нас тут не было, я питался. Uh -huh. uh -huh. А чому ти якийсь uh, it, не такий, як завжди? Втомився чи засмучений? Что не так? Ну, нет, у тебя красивые лепешки, шки, красивая рекость. Что-то не вышло. Так, Амадор. Мадора. Я еще взагали мечтала и планировала танцевать с тобой. Я видела, что ты танцевал с кем-нибудь из девчат. Да. Да. Когда Оля меня обняла, это я чувствовал, что... Меня обняла мама моя, а потому что я прочувствовал эти теплые объятия от нее. И это очень важно для меня. Вашка, ты мы все просто так. Когда он начал плакать, я встал в ступор. Но типа я не знал, что мне делать. Я не знал, куда деться, типа... Уже я не знаю. Амадорчик, ты что? Сейчас, шо? сейчас, дайте, пусть придет себя немножко. Все, не расстраивайся, спасибо тебе большое. Дякую. А все Ялка. хорошо. Че ты, ты ревешь вообще? Я тоже приготовил улитки, жареные с яблоками и с грибом, который я нашел. И когда я увидела на тарелке у Влада этих мертвых улиток, которые он приготовил, то есть он их убил, чтобы приготовить, у меня такой был это шок, я не знаю, у меня сразу слезы на глаза, у меня сразу перехватило дыхание. Я не знаю, я посчитала, что это предательство. Это предательство, он предал меня, он предал Вселенную, он предал космос. не приемлю убийство даже ради выживания ради победы ради выживания я не знаю тем более от влада я этого никак не ожидала потому что действительно если он претендует на высокодуховную личность то он так не может поступать я знаю просто живу с ней в одной комнате с она даже муха. Я взяла мухобойку и хотела муху убить. Юля, ты что? Ее надо выпустить. Ну вот, вот такой человек. Ты понимаешь, и она вот это так. А это убивали улиток. А у Анжелочки еще дома живут улитки. Я Анжелу очень люблю. Но есть в жизни моменты, когда надо это делать. Вот, потому что мы выживаем, мы живем в, так, в, такой, в таких условиях, к сожалению. И иногда для того, чтобы прожить, иногда для того, чтобы прожить, нужно кем-то жертвовать. Ладно, я допускаю там других участников, которые это. Это образ жизни. Ну тут, я не знаю, у меня просто слов нет, это так не должно быть. Да? Даже ради выживания. Можно так чересчур уже. Я ему поверила, я ему доверилась я не знаю, мы с ним как-то так сроднились духовно. И вот этот поступок его, я не знаю, это, я не, знаю, для меня это настолько шоком было, я посчитала это предательством. Жела больше со мной не будет разговаривать. Жела плачет сверху, оплакивает этих бедных улиток, которых я убил. И, наверное, называет меня убийцей. Боже, думаю, мне такое жалко, мне так неприятно стало, так как-то скорбно. А я стою как раб Божий над этими улитками и смотрю на них, и на судей. А, это чи, че чи волокно, че, чи... Чи кисточка? Не... Кисточка. кисточка? Она же в том самом низу. <звук> <звук> Лиза. Страшный сон превратился в реальность. Как вы так не додивилися? Тут дивилася в, в очи и показывала, и всем. Прийти на мастер-шеф, чтобы была кость в рыбе. Это вот я себе говорила, не бери рыбу, не бери рыбу. А что там? Кистка. Омбу в лососе. Алис, Трагічна якась історія, кісточка. Не знаю. У мене просто все так опустилось. Просмажка риби, її легкий тільки маринад. Мені дуже подобається. Дійсно, гриби супернасичені, яскраві, класно, що їх мало. Презентація вишукана і достойний соус. Але там кісточка. Дякую. Забирайте страву та повертайтесь на місце. Ми тебе любимо стати. Эта рыба была уже сырая, честно. <з thumbs andala> Короче, в следующий раз, когда буду жарить рыбу, буду подавать с таким куском хлеба, чтобы то сразу проц… Não, <Jasmine for instance andala> протолкнуть то, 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 эти кости. Ой, все, не, не люблю теперь лосось. Мы не <thirst andala> Вы неимоверны, та на жаль, мы вынуждены попрощаться. Ой, блин, было на самом деле очень крутое время. Со школы смотрела это все. Ну, услышать на балкон столько раз – это большое счастье. Конечно, сегодня я не хотела уходить. Я очень старалась, но я желаю каждому из вас удачи, каждому. И я уверена, что вы очень, очень достойные ребята. И я буду очень скучать. А, я не могу. Так, все, сейчас видите, обнимитесь, дайте обнять ребенка красиво улыбаем спасибо алисе за ужас какой как будто ты провожаешь вообще непонятно куда она такая спасгивал я не знаю она супер супер открытая оставляю тебя моя я не люблю расставаться сильно с людьми Максику, я Свете уже давала. Давай, хочешь, давай. Там мойва. Каскилька, чем Тюлька. Юлька. Это... стой, стой, Тюлька. Я поворачиваюсь, а у него так рядом слезы. Он понимает, что это фиаско, что это последний круг. Макс, успокойся и соберись. Сделаешь крамбл, успокойся. Ну, пипец. Что я натворила? Сайн. Все, ставь, ставь. Максим! Я не могу ничего сейчас сделать. Можешь, соберись. Ноги подкосили, потому что реально ты понимаешь, что у тебя и мясо, и почки, еще и тюлечка, ну, в голове просто. Сливки, капусточка, ну, короче, набор Ну, все, все. Максиме, немає нічого неможливого на кухні майстер шеф. Все нормально. Опам'ятайте себе. Будь ласка, візьміть себе. Все, минута, все, все, все нормально. Я просто понимаю, что я уже не могу ничего сделать, я не могу изменить ни ход. Уже ты ничего не можешь отдать, и тебе приходится просто из ассорти непонятных просто для тебя продуктов совместить это воедино. Да, все, я собрался, все нормально. Давай! И тем не менее, на правах капитана я и беру черный ну, фартук на себя. Нормально. Я считаю, что Ваня просто очень благородно поступает, но это неправильно. Почему сейчас это геройство? Да, пусть ты там считаешь себя очень сильным, но Зачем это надо? Ты не пришел, как бы была тут заниматься. Я считаю, что капитан должен уметь отвечать за проигрыш команды. И на правах капитана я беру на себя черный фарт. Мне не мне было обидно так, что он в миске черный. Мне было видно то, что Миш. Не знаю, почему-то меня вот цепляет. Потому что человек очень благородно поступает. Зачем с собой жертвовать ради кого-то, ради той Петровны, которой только там овощи доверяют резать, которые потом в итоге выкидывают? Или тому, почему нельзя было дать этот черный фартук Сержу, который сказал с Бэби Морковки делать то пюре? Он спасает команду. Ну, это аргумент. И что, это аргумент Это аргумент на самом деле. Это, это неправильно. Да. Ты делал максимально все. Я была с ним, я видела то, что он максимально вот ну, все правильно дело и, и вот это благородство дурное, я... Так и решение капитана. Ивана Петхотте. Спасибо. И ты понимаешь, что этот человек может вылезть, а ты максимально не хочешь, чтобы он уходил.